Женщина услышала скромный стук лапками в дверь. Женщина горевала после потери своей любимой 13-летней собаки, как вдруг за ее домом раздался тихий стук лапками. К ней на порог пришла пушистая гостья, которая будто почувствовала что-то не так. В тот день жительница Америки по имени Мишель была в неважном настроении. Недавно женщина потеряла свою любимую собаку, той было 13 лет, когда ее пришлось усыпить. Казалось, ничто не сможет облегчить боль, пока однажды Мишель не услышала тихий стук в дверь, как будто кто-то стучался маленькими лапками. Открыв дверь на пороге, она увидела маленькую белочку. Та с любопытством и страхом уставилась на Мишель. «Так мы и смотрели друг на друга. Удивительно, но она не убежала», – говорит женщина. Она заметила, что белочка очень худая, а ее шерсть выглядит потрепанной, и вынесла ей немного орехов. Покушав, гостья убежала, но вернулась в тот же вечер. Так у Мишели и ее подруги Белочки быстро зародился ритуал. Женщина оставляла ей еду, и Кроха прибегала завтракать и ужинать. Позже Мишель дала гостье кличку Стайми. Маленькая Стайми так и прибегала каждый день утром и вечером, а Мишель доставляла радость то, что она может заботиться о ком-то. Эта маленькая белочка помогала ей пережить тяжелую потерю. Позже Мишель начала открывать для гостей входную дверь и пускать ее в дом. Белочка быстро освоилась, она чувствовала себя как дома, пила из собачьей миски и лазила по мебели. Стайми вернула меня к жизни после потери любимицы. Не знаю, что бы я без нее делала. Друзья шутят, что моя собачка просто реинкарнировала в белку, поэтому решила прийти ко мне на порог, говорит Мишель. Вот так одной маленькой белочке удалось чудом изменить чью-то жизнь. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.